из последних томов. 43-й том остался и 44-й том остался. Непереведенные. Сегодня их добьем как раз. И завтра еще дополнительные страницы есть. Уже совсем другой, типа, другая дополнительная книжка. Тоже по этой истории будет. Но это завтра. Сегодня нужно добить экстры. Копируем, как обычно, первую фразу. Сохраняем в правильном формате. Точнее, в правильной кодировке. И переходим к самим страничкам. Так. Так. Вау. Ура. Ура. Наконец меня здесь нарисовали. В смысле, на вот этой вот обложке. Обстоятельства в группе поддержки Мизусавы. Единичка. То есть это будут про Мизусаву, группу поддержки, да. 5 частей рассказов. Скандалы, интриги, расследования. Так, посмотрим. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, навскидку тут 16 фраз. Я не считал, если что. Может быть меньше, я ошибся. Так, сорништемо миннасан асахаяк... асахаяку кайра... Аригато не китекурете. Так. Кстати говоря, вы все проснулись... Нет, встали, наверное, проснулись так рано. Так рано. Спасибо, что пришли. Так. Так, Юки Маде Фуру Тайхен Дата Ро. Даже снег пошел. Наверное, было тяжело добираться. Добираться я от себя добавляю, потому что Тайхен это... ну, можно добавить это. Вот так вот напишу в скобочках. Но на самом деле можно добавить, потому что... Коцухимо какароши. Да и на дорогу пришлось... Ну, и пришлось заплатить за дорогу, наверное. И, наверное, пришлось заплатить за проезд. Там? Что за... Не переживайте. О Тошидама Моратанде. Не переживайте. Не переживай. Не переживай. Вот так вот нужно написать. Нам подарили деньги на Новый год. Нет, мне подарили. Мне подарили деньги на Новый год. И мне летом про Новый год перевожу. Ровно 16. На глаз определил. Класс. Джибун ва гапу нихон шириас энсенхи де... Энсей, я не знаю, что это такое, но нужно посмотреть. Так. Энсей. Все. Экспедиция, поход, поездка. Я отложил... Нет. Забрал с денег, отложенных на поездку к японским карпам. К карпам в японские серии.
Вот, в японской серии или... Ну, в японской лиге, наверное. Так вот. Что? Так. Вторая страничка. Копируем обстоятельства в группе поддержки Мизусавы. Вторая часть. Ага, ага. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Навскидку. 20, 20, 23, наверное. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. На глазок так. Я не знаю, сколько там. Японская лига. Коно айда намида кун. Чиде теребимита. Тета. Мы же недавно смотрели японскую лигу у тебя по телевизору. Нет, у тебя дома по телевизору, Намидакун. Откладывал на уже прошедшую, типа Джи-чан, то-то-чан, еще не ику хазу датанскедо. Я должен был поехать туда с папой и дедушкой. Но Аясе сэмпай га китто квин сен ни дерто мотте. Но я подумал, что Аясе сэмпай точно попадет на матч за... Нет, на финал турнира, наверное. На битву за титул королевы. Того иканнока занен. Того, ты не едешь, что ли? Ты не поедешь? Как жаль. Тут вопрос стоит, вот тут вот. Это два предложения, в общем. Так. Сенша кетейсен ва нихон шириас йори ато ни кай. То есть я первый иероглиф не знаю и последний иероглиф не знаю. Их я посмотрю сейчас. Так, другие иероглифы вроде знаю. Даже знаю все чтения, возможно. Это чо сенша. Ага, чо сенша кетей сен ва нихон шириос мо ато ни кай. Это кай. Первый иероглиф знаю, а второй человек, потом маленький, потом собираться. Смотрим. Ой, это еще. Так, пока не нашел. Тут снова не вижу. По этим смотрю, по ключу левому. Это определенно же вот палка и палка вот так вот. Это маленький, а это иероглиф собираться. Может быть в количестве черт я ошибся? Тогда я ничего не сделал. Понятно, где я ошибся. Я немного в другом месте ошибся. Так, я вставить должен этот иероглиф. И кайсай. То есть устройство проведения. Ну так... Значит, отборочные... Отборочные... Битва претендентов за звание королев. Отборочные
претендентов проходят раньше японской лиги. Проводят тогда. Проводятся. Вот так вот, наверное. Иказу ни окане тамэтэмашта. Не поехал. Нет. У меня остались деньги, потому что я не поехал. Или у него остались деньги, потому что он не поехал. У него остались деньги, потому что он не поехал. Или у тебя, лучше сказать. Это кто вообще говорит? Это просто слайды, то есть два одинаковых слайда максимальных, шокированные родители. Вот у меня и остались деньги, потому что я не поехал. Вот так вот лучше нас. Чихая анта нете бай. Чихая. Думаешь, тебе сейчас стоит спать? О, почему ты спишь в такой момент? Что-то такое. А, я, кажется, ошибся с 23, переборщил. Тут меньше будет, судя по правой этой. Какая разница? Сотру лишнее. Третья часть. Третья часть. Джибун мо цукубакун мадэй нани. Я тоже. Даже ты, Цукуба-кун. Даже ты, Цукуба-кун. Нет. С, с денег на Новый год. А, вот оно как. Так. Фуюмаса Харуо Нацуфу Отошидама о Мурате. Это этот. Я уже видел эти комбинации иероглифов, то есть фуюмаса, то есть это деньги за, ну, это турниры этот, как его, видимо. Хотя я пойду посмотрю, что это значит, потому что тут сложно вот это вот Уюмаса. Но ими. Нет, это не то. Фую и масса нужна вот это вот. Что это такое вообще? Посмотрим сейчас. Ага, мне китайские сайты вкидывает, если я не пишу смысл слова. Кучиньоно, нет. Фуимаса то отоко. Так, это мужское имя написано. То есть это их имена? И я неправильно перевел тогда? У меня ошибка в одном из слайдов там сзади, причем такая довольно грубая. Нужно ее будет исправить тоже.
Ну, это я сделаю после этого, после того, как закончу вот эти. Вот оно как. Э, Фуюмаса, Хару, Оми и Нацу Фуса. Так, отдали свои деньги с Нового года. Братик, используй их. Их. Чихая, Хаякоки, Догезушты. Так. Чихая. Поскорее проснись и поблагодари. Встань на колени, не знаю, встань на колени для того, чтобы их поблагодарить. Вот так вот. Нормально. Так, следующая страничка. Гадаем, сколько. Я вот 4 фразы ошибся в прошлый раз. Сейчас буду навскидку говорить. Тут штук 10 фраз. Тут тут чуть побольше фраз. То есть 22 сделаю. Наугад. Так. Смотрим. Обстоятельства в группе поддержки Мизусавы 4. Окане но мондай оки desu ga motto oki no wa jikan no mondai desu. Конечно, вопрос денег очень существенен, но еще, но еще больший вопрос но еще более важен вопрос времени. Поменял 5 и 6 местами. Так, есть, отлично. Смотрим дальше. Токуниджи Кенсей. Особенно у готовящихся к экзаменам. Я помню, как Нишида готовился. Я это ж все переводил. Аясы-сан но кото ва аясы-сан га гамба рушка най но дакара. Аясы-сан придется стараться самой ради себя. Ну, самой за себя. Самой. Пользуясь только своими силами. Что такое Гарри, я не знаю. Так, Гарри 2х. Рывки, напряжение, скрип. Дёрг. X4. Вот так вот. Так, смотрим. Что такое ски? Ареба соно ичибио джибун но таме ни цукай насай.
Мгм. Если у вас возникнет немного времени, ну, типа для передышки, используйте его, э, его себе во благо. Типа учитесь, еще что-то такое. И пятое. Пятое обстоятельство в группе поддержки Мизусавы. Пятое. Так, скрип X4. Ну, это, этот, скорее всего, звук пишущей ручки X3 тут. Да, но тут не терк будет, а скрип скорее. Смотрим каща. Каща. Что такое каща, я не знаю. Смотреть надо снова. Смотрим. Каща. Щелчок. Щелк. Дождь, оно Ханана-сан. Что такое? Ханано-сан. Щелк. А, фоткает. Чик-чик, сумимасен, шашин тотте. Простите, я фотографирую. Фотографирует, я спящий. Коно офтари баса мацугени. Что значит баса? Шелестятся, издавая легкий Как они? Как они обе лежат на... Так, нет. Как их ресницы легонько... То, как их... Да, вот так вот, наверное. То, как их ресницы легонько пошевеливаются. Без мягкого знака что делают? Доуника гиджутсу о чиказуке кераретара. Гиджутсу это искусство, по-моему. Но смотреть надо. Техника, мастерство, искусство. Может быть, я смогу приблизиться к этому искусству. Искусство шевеления ресниц Винкё не наримас. То есть очень поучительно. Бенкё нэшин о эндан о цурете. Нэшин это... Нэшин рвение, энтузиазм. Они привели в группу они... Нет, она привела группу отчаянно учащийся групп... Отчаянно учащуюся, наверное, учащуюся группу поддержки. Поддержки. Вперед в 44-й том. Так, дайджобу гамбареё. Все будет хорошо. Удачи. Тут тоже угадал. В первом, третьем угадал, во втором не угадал.
Пам, пара, пара, пам, пам, пам. Ой, я не переименовал. Том экстра. Вырубаем. И 44. Сегодня плюс исправление ошибок ранних. Косяков. Раз узнал, нельзя не исправить. Так, 5, 6. Можно ли вставить эту какую фразу? Нет, Ctrl-Z. Нельзя. 19 том снова. По классике, по классике. Хоп. Скопируем. Я не хочу выдумывать новые, разные способы описать эту фразу. Зачем? Зашел в 19 том, скопировал. Все, так. Опа, тут много фраз, около 20 будет. Навскидку. Даже больше, кажется. Ну, пока 20 пропишу. А там как получится, столько и будет. Так, AQ Тайкай. AQ Тайкай, да. Юшо Шохин Мо Раэру Тоштара Нанига и Кате. А? Спрашиваешь, чего бы я хотел, если бы получил призовой фонд турнира А-класса? Корейдайо. Вот это. Это. Коретенанте юно кана. Спрашиваешь, что я подразумеваю под этим? Хока-хока ман-кун. Что значит хока-хока ман? Хока-хока. Хока это другой. Но... Может быть. Никуман. Теплый, теплый. Ага, быть теплым. Теплый мясной шарик. Так. Ваташи ва дедиман кибу. А я хотела бы Дэдди Шарик. Ну, имеется в виду вот это вот Дэдди и Сноу. Там внизу написано. Дэддиман. Не Куман мясной шарик, а это Дэдди Шарик. Ну, типа... Так, ладно, неважно. О, Бонка, Кари, Ва, Ореда. Я, как этих девчонок звали? Я девочка, ответственная за карточки. Ответственная за карточки. Вот так вот. Нишайме о бангакари о чицуйте масне. Во втором матче ответственные за карточки такие спокойные. Ханано-сан Шогако... Шагаку-сей но кому. И Ханано-сан, и та младшеклассница. Слава богу. Или так... вот как хорошо, типа. Нищайме Тамару-сан но Хадзуджа. Но во втором матче же должна была быть
Тамару Сан. Разве нет? Кигая мания ванакате ура ясунома кансен штеру хазу. Она точно не успела. Она не успела переодеться. Сейчас точно сидит в комнате Ураясу и смотрит за всем. Что такое доджи? Доджи не знает, что такое. Доджи. Доджи... Глупости. Глупости. Или шучу, типа, может быть, вот такое вот, может быть. Шучу, возможно. Так. Возможно. Шучу. На, Цукуя-кун. Скажи. Скажи, Цукуя-кун. Футари де яте йокаттан дана. Орера бака даттана. Все ли мы сделали хорошо? Может, мы были идиотами? Так, угу. Машимага танон декита обонгакари киме рунони. И нарунанте. Мы ведь пытались попросить Машему сэмпая быть ответственным за карточки. Но он так разозлился. На одну фразу ошибся. Муки это злиться, по-моему. Направление мне пишет. Нет. Бессрочно, неограниченно. Ну тут по-любому. Злиться будет. Футари научи дочи га обонкакари. Яттеё. Так, футари научи дочи га. Угу. Кто из нас, кто из двоих пусть кто-то из вас двоих станет ответственным за карточки. Вот так вот, наверное, это будет все звучать. Так, раз, два. Вот тут 2, 3, 4, 5, 6. Наверное, 9 фраз тут. Я не уверен. Так, навскидку. Джитсува, по правде говоря, в ноябре Кайсан проводит турнир Саратейта Машима но Бонкакари ни Фусаваши Нова Дочи да Санбан Шобу.
По правде говоря, в ноябре мы проводили битву до 2 побед. Нет, проводили битву под названием «Кто будет...» Ага. Значит, я тут ошибся? Так, я понял, я ошибся со смыслом. Мы ведь пытались... Мы ведь просились на роль ответственных за карточки у Маши мы. Маши мы. Но все... Нет, ну, все пошло наперекосяк. Вот так вот, троеточие. Старый научит дочка. Пусть кто-то из вас, да их станет, да. По правде говоря, мы под названием «Кто будет ответственным за карточки Маши?» Нет, кто лучше подходит? Нет, кто больше подходит на роль ответственного за карточки Маши? Битва до 2 побед. Мы проводили соревнования. Вот так вот, соревнования под названием. Нет, под названием можно убрать. Кто больше подходит на роль ответственного за карточки Машима. Машимы, битва до 2 побед. Во, четко получилось. Так, и Кайсен о Бонгагарева Хайрецу Рикайга и Ночи. Что значит Хайрецу? Конфигурация, расположение, диспозиция. Рикай, га и ночь. Первая битва. Так, я знаю, что тут ура, 98 баллов. Черт возьми. Тут. Переведу пока легкое, потом этот, как его. Во втором есть. Так, есть. Больше тут фраз. Надел Хакаму. Нет, одел Хакаму, наверное. Хакаму за 17 минут. Так, и 10. Ха. Это вот. Черт. Все, вот осталось 2 фразы сложные. Так, и кайсено бонкакари ва хайрецу но рикайга и ночи машима но хайрецу канпеки ни обоете обоетеру но ва дочида. Ага. В первом матче мы решали
В первом матче за звание ответственного за карточки мы соревновались в понимании раскладки карточек Машемы. Тачек. Машемы. Машима но хайрецо канпеки обоe терунова дочи. Кто же идеально понимает... Нет, кто же идеально помнит расположение карточек Машимы? Ага, отлично. Так, во втором матче Машима но кимоно ни нани ка Ататоки Каначан нами ни таскерареру нова дочи. Ага. Во втором матче мы решали кто может поделиться Каной Чан в случае, если Машиме понадобится помощь с переодеванием. Кто сможет обойтись без Каны-чан? Есть так. Третий матч. Так, еще раз, на секунду. Третий матч. 49. Третий матч. Битва камень, ножницы, бумага. До 49 побед. Так. Машима ун но наса о огинаэру. Так. Узанаэру. Наверное. Короче. Ставить этот иероглиф, я не знаю это слово. Хо. Огина... Черт возьми, огинаеру. То есть... Битва до 49 побед. Зная я о том, насколько насколько Машима неудачник, неудачник нельзя сказать. Насколько
удача не склонна к Машами. Кёун Мочиноши Дочида. Нет. Третий матч заключается в том, кто имеет более сильную удачу и способен возместить ее отсутствие у Машимы. Не возместить, а компенсировать. Компенсировать. В котором выявляется тот 3-4 поменял местами. Так, следующее. 37 побед. Еще 23 раунда. Так, 39 побед. 9. Машима Гаса, Мата Кокони, Кораре. Нет, Кита Раса. Знаешь, если Машима снова сюда придет, чуток из 10 перенес в 9. Мо на нанно ханашиште рундеска. Ах, о чем вы сейчас говорите? Футари де Ярона. Видите? Может, вы вдвоем сами? Может, вы вдвоем будете ответственными за карточки? Может, вы оба станете? Может быть, вы оба станете ответственными за карточки? То есть станете. Ну, типа... Тогда давай вместе станем ответственным. Вместе станем ответственны за карточки. Муген номерай муке. Направляясь в бесконечное будущее, вперед к 45-му тому. Так, а теперь исправление ошибок своих. Так, во-первых, сохранить в правильном формате кодировки. Переименуем. Том экстра. Так, посмотрим. Нужные странички теперь нужно найти. Это не то.
Это не то. Я не помню, в какой главе это было, но это тоже не так. Ой, не помню, том нужно. Сейчас я найду его и исправлю. Все, пока все равно там не напечатано. Так, это тоже не то. Оказывается, довольно давно была эта ошибка. Но я ее помню вот прям отчетливо и точно знаю, что там ошибка вот сейчас. Я не знаю, в курсе нет? Вот, все. Вот тут ошибка. 171. Эта фраза ошибочна, эта фраза ошибочна и эта фраза ошибочна. Так, 171 страница. Первые фразы пропускаем. Так. Нацуфуса. Суфуса. Перешел дальше. Харуоми. Так. Перешел в С-класс. Фуюмаса. Фуюмаса. Лучше получил все это, получил. С-класс. Получил и получил. Все. Это их имена, оказывается. А я пытался имя перевести. В этом ошибка. Ладно, сегодня не было сообщений в чатике, и это не страшно. Завтра у нас есть доп-страничка. Будем пытаться с 3 картинок составить одну внятную, внятную страничку. Ну, тут у меня есть хорошие чищенные слайды и не очень хороший, не очень внятный текст. Тем не менее, попробуем завтра перевести его. О, оно грузится долго просто. Все. Фоточки страницы есть, и с фоточек будем пытаться комбинируя фоточки со сканами, пытаться будем понять, что это за текст тут. Это сложно будет, но постараемся завтра. А на сегодня все. Всем спасибо, кто был. Всем спасибо, кто на ютубе посмотрит. Подписывайтесь на каналы. Всем пока. Спасибо.